Я решила взять кошку Нору с дачи домой. И вот коты по очереди дежурят перед ее клеткой. А клетка сделана из туалета. Милка максимально распушил шерсть и пошел с решительным видом к окошку. День первый. Норка чихает. Котята, то бишь взрослые котища, наблюдают. День третий. Потому что вчера я была сутки на работе. Коты пытаются познакомиться с кошкой Норочкой. Наблюдают за ней через окошко зарешоченное. И говорят мне мур. Вот они. Думают, как бы с ней пообщаться. Ну что, Дик? Видно, Норочка там, да? Норочка там, кошечка. Ходит, подходит. Попить пошла и поесть. Нет, там лежит корм сухой. Милка решил пойти на прорыв, потому что у кошки Норки лежит несъеденный сухой корм под дверью. И, видимо, он чует. А сухого корма с утра котам не давали. Милочка, ты хочешь покушать? Кормика. Малыш ему помогает морально. Милочка, ты же поел уже и влажного корма. И мяско я тебе несколько кусочков дала сырого. И собаку Лилу ты с курицей грабил. Мила, не пускают. Нора вышла из туалета. Ее встретили все котята. Цвета сейчас я выключила. И пытаются изучить. Так. Милка злится, машет хвостом, распушил шерстку. Норочка. Видишь, какой вражина. Он ходит, тебе угрожает. Так, вот сейчас будет с тобой знакомиться Милка. Вот он какой. Мила, нельзя. Милка сказал все, что думает о Норке. Вот такой вот стервец. Норочка. Ну-ка, что он там будет делать в туалете? Норка пошла в комнату, а он пошел изучать. Коты обнюхивают Норку. А Норка изучает обстановку. Хотя она... Норочка! Марта, ты хочешь поймать Нору? Нельзя. Кот Дик подкрался хвостик понюхать. Норкин. Собака Марта вчера пыталась Норку половить. И за это получила порицание. Теперь боится. Марта! А Марта, ты хочешь заняться охотничьей деятельностью? Да? Охотница ты? Вон, лови малыша. Норка подошла. Смотрит на свою переноску, которая на балконе. Знакомиться с окружением. День восьмой. Приучаю Норку есть вместе. Норочка, ешь. Вместе с котами.
Ну, у них отдельная миска. Так, сейчас начнется покушение. Пришли собаки. И тоже хотят принять... Вот, Вилла спряталась. Хотят принять участие. Подозреваю, что Марта на даче воровала корм у кошек. Вот малыш пошел покушаться на Норкину еду. Говорит, уже мало мне своей миски. Дик говорит, что поел. Нора, они быстро разделают тебе. Трудно, да? Скажите. Трудно пополнить рацион толстого кота Дика. Дик. Нора, скажи, больше мне не дают шансов съесть. Все, а коты говорят, это нам же. Это же нам. Так, все, сейчас я котов выставлю.